Так, сейчас отойду. 5 минут, пока игроки настраиваются. Сейчас вернусь. Es el primer partido de la temporada en el que se enfrentan estos rivales. Podría servir de anticipo a los futuros duelos entre ambos. Ya tenemos los hombres que van a representar y defender la camiseta del Bayern de Múnich. La formación elegida por el míster es un 4-3. Prueba suerte. Se marcha por mucho. No puedo creerme que haya fallado eso. El portero ha tenido suerte de no tener que ir a buscar el balón al fondo de la red. Lewandowski. Götze. Lo ha conseguido como un perro de presa, hasta obligarlo a perder el balón. Su compañero se ha movido bien y se la entrega. ¡Qué chutazo! ¡Gol, gol, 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 gol! Ese tiro era de mucha calidad. Paco, ha sido una jugada espléndida. Chapó para el gol. Es que han movido muy bien el balón hasta descolocar a la defensa rival. Un gol muy trabajado. Un golazo. Y eso que no se ha ido al larguero de milagro. No. El árbitro ha castigado la entrada con falta. De la cabeza. El remate no supone ningún peligro, ¿eh? Es que salta demasiado y no puede encontrar una buena superficie de contacto para controlar el remate. Es que desde aquí se ve todo muy fácil, Manolo, pero hay que definir. Vidal. Ribery con el esférico. Sacará el portero. Lam. La pelota del Bayern de Múnich. Götze.
encuentra espacio. El balón pega en el larguero y sigue el juego. ¡Qué oportunidad más clara han tenido! Le arrebató el cuero. Robén controla la pelota. Vidal. Müller puede aprovechar el espacio. Gol, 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 gol. El partido está empatado otra vez. Todo está igualado ahora. ¿Quién será capaz de romper el empate? Mírenlo ustedes si quieren. 1-1 para cada equipo. No puede seguir avanzando y ahora les toca defender. El equipo local está lanzado al ataque y está presionando mucho al rival. El peligro de esta presión viene cuando se crean espacios que el contrario puede aprovechar. Además del cansancio que seguro que hará mella a los jugadores. Estaban jugando bien, pero al final ha perdido la pelota. Lam. Müller. Vidal. ¡Qué forma! ¡Gol, gol, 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 gol! Le ha dado un efecto perfecto. Resultado contrario al Bayern de Múnich en este encuentro. Vidal. Qué bien mueve la bola. Va a necesitar apoyo para continuar. El esférico va al área. La defensa lo intercepta. A poner el balón en movimiento el Bayern desde la esquina. Mantiene la posesión con otro pase preciso. Álava. Posesión para Ribery. Qué bien. Aunque haya tocado el palo, el balón sigue en juego. El rival corta el pase de Ribery. Lewandowski. Ribery con el esférico. Tenemos los datos de la posesión de ambos conjuntos, Paco. El Bayern está teniendo graves problemas para traducir en goles el dominio que está demostrando sobre el terreno de juego. Götze. 1, 2, 3, 4, 5. Всем привет. Возвращаюсь к вам. Смотрю, Антон Орлов у нас ведет в счете. Счет 2-1. Так, напомните, что я пропустил? Как развивались события? Идет 44-я минута, я вижу счет 2-1. А, счет в серии 2-1. Абдусапи ведет, да. Есть такое. Очень напряженный. Ой, опасный момент. Удар в ближний. И счет 3-1. Антон Орлов. А да вроде не было никаких серьезных патчей-то. Это самовнушение все. Да, Джонни, так оно и было на самом деле. И Антон Орлов очень... Ох... Вы сами видели, владение мячом 38% у Антона, хотя ведет в счете 3-1. Реализация радует. Да, и Антон решил сразу, не дожидаясь конца матча, видимо,
поставить более защитную схему. 4-3-3 защитный вариант, где Видаль у него опорник и... Чего? Опорником Мюллер играет у Антона. Не знаю, так надо или это ошибка. Просто, не знаю, Мюллер в опорниках это... Ну, не знаю, считаю, что он больше пользы принесет в атаке. Левандовский уже сделал хэт-трик. Отличная игра от Левандовски. Джо не прав, согласен с тобой. Пенок стало намного меньше, кстати. Это было такое, есть. Так, а ну судья дает желтую карточку, а Рибери ее получает. Ладно, проверим. Абдусапи у нас в атаке. Ему придется сейчас отыгрывать два мяча, и это уже достаточно сложная задача. Тем более в рамках такого важного турнира. Напомню, что проект X-Tennis.com, турнир для лучших, ссылочка в описании, проходит при поддержке букмекерской конторы Tennis.com, которая первая в мире, не побоюсь этого слова, первая контора в мире, которая дает ставки на киберфутбол, не на игру тупых компьютеров, а на реальный киберфутбольный турнир. За что им респект и уважуха, в принципе, ни одна другая букмекерская контора пока на это не согласилась. Так, а Inactive как играет? Да, расскажите, пожалуйста. Интересно. Да, чистый подкат. И будет у нас контратака от Баварии. Рибери отправляет Левандовский в атаку. Левандовский врывается в штрафную. Да, будет финтить, но нет. Финты не получается. Нойер с мячом. Вот Нойер может финтить. Никто еще из игроков не показал нам отличных финтов от Нойера. Рибери с мячом. И да, и это 4-1. Ну, походу, здесь все понятно. Здесь три мяча отыграть Абдусапи будет очень тяжело. Антону Орлову это, кстати, на руку. Очень, если победа в этом матче почти он... Ее почти обеспечил себе победу. То в следующем... Ему будет играть попроще все-таки. Ну, на самом деле, я считаю, что патч отличный. Меньше стал пенальти, но... Роберт, хорошее сравнение, конечно. Я тебе скажу, что устаешь. О, это еще один пенальти. И матч повторяется у нас. Напомню, кто смотрит трансляцию с самого начала. Первый матч... Ох ты, хороший пенальти пробил Антон Орлов. 3-0, это уже, конечно, серьезно. Да. Нет! Роберт, не один, но не слышно, ладно. Так что... Не, ну... Я тебе правду сказал. Так что... Ой, опасный момент. Да, это гол тупой. Петя, да вы молодцы. Петя и Леша, ё-моё. Кирюша. Так, ладно, я думаю, здесь стоит... Конечно, не стоит расслабляться Антону. Преимущество в три мяча, конечно, большое, но и... Ох ты, хорошо, хотел сыграть Робин. Нет, пенок стало намного меньше. С этим вообще спорить глупо.
И пенки стали... Ох, 6-2. Да, очень похож этот матч на первый матч в их серии. Тогда Абдусапи победил со счетом 7-1. Но все поменялось. И теперь Антон Орлов ведет. Да, Дима, ты прав. Полностью. Да, ох. Да, вот это уже... Но это уже расслабленность, скорее всего, от Антона. Он дал пробить, и тут гол. Ну и, конечно, удар хорошо получился. Оставьте повтор. Да, блин. Как вам объяснять, кто играет? Оставляйте повторы. Сейчас можно это делать, и, в принципе, это нормально будет. Так, в ожидании нового матча. Я думаю, здесь это все понятно уже. Так, уйду на перерыв 5 минут и вернусь. Ну, посмотрим, что будет в пятом матче. Скоро вернусь. Interceptado en el centro del campo. El Bayern tendrá que defender esta falta. Tarjeta amarilla para Benatia. Robben. Álava. Corta el pase casi sin despeinarse. El guardameta no necesita esforzarse. Quiere batir al... Parecía que entraba, pero lo ha evitado. ¡Qué pedazo de parada! Se sacará de córner. Gran entrada, recupera el balón. Lewandowski. Antonio, que marcan en la pizarra del descuento. Tres minutos más, Manolo. Buen pase. La jugada tiene mucho peligro. Da pena ver a un equipo que va perdiendo y que regala lo que acaba de regalar. Será patoso. Ribery con el esférico. Lewandowski. El centro busca el área. Con autoridad, atajando el pase. El árbitro señala el final del encuentro que termina con un 6-3 claro.
Раз, два, три, четыре, пять. Начинается у нас последний матч. Наверное, последний матч. Модеров. Ух ты. Знаете, в чем? Прикольно. Это не модеры. Блин, в моем чате зелеными квадратиками. Это люди, которые развлекают. Весельчаки такие. С колокольчиками. Все, спокойно смотрим последний матч. Счет серии 2-2. Прикольно банить модеров. Это необычные пользователи. И бан, ну, удовольствие больше приносит. Не хотел я слово это называть, вдруг обидеться. Так, начинается у нас решающий матч в серии. Он начинается с того, с чего, в принципе, и начался у нас. Началась серия Реал-Реал. Посмотрим. Кто говорит? 2-2, если не ошибаюсь. Una pena recibir una tarjeta tan pronto. Eso evidentemente va a condicionar su juego durante el resto del encuentro. Benzema puede pasar. El Madrid recupera y empieza a jugar. Y se va a córner. Так, сейчас вернусь. Segunda vez, segundo córner consecutivo. Muy bien, ha conseguido despejar. Bale dispara. El portero detiene el disparo. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Qué bien lo ha hecho! Tras ese gol del Madrid que está por delante, se reanuda el partido. Benzema. Bale. Раз, два, три, раз, два, три. Так. Да, надо быть в тренде, это договорняк. Так, кто у нас? Абдусапи ведет. Так, это счет 2-0 уже. Да, это так себе. Начало. 15 минута и счет 2-0 в пользу Абдусапи, Legend. Да уж. И это 2-1 так быстро. 17-я минута. Ё-моё. Круто. Нет, трансляция не тормозит. Так. Модеры бушуют. ВКонтакте достают. Так, продолжаем смотреть. 22-я минута идет, и счет у нас 1-2. Очень интересное начало в этом матче получается. Марсело con el balón.
Так, контратака у нас от Бусапи. Да, Роналду успеет к мячу. Врывается в штрафную. Да, хорошо разыграл, и удар дальний, и это гол. А, в серии счет... Какой счет в серии? Счет в серии или 2-2? Так, смотрим. Надо Антону Орлову, конечно, отыгрывать. Еще один гол. В принципе, что он и хочет сделать сейчас. Ох, да, это надо было, конечно... И это пенальти. Да, 39-я минута. Да, очень интересный матч получается. 39-я минута, 2-3 еще. Так, смотрим. Дальше. Кто там не встречается-то, а? Да, и Антон Орлов сравнивает. 3-3, 42-я минута. Интересно прям получается. Ох-ох-ох, смотрите, Абдусапи выносит мяч с линии. Да что-то здесь... Да, Антон Орлов разошелся, отыграв два мяча, давит просто Абдусапи. Абдусапи отбивается. Всем привет, кто только присоединился, это проект X-Tennis.com, 4 сезон. Призовой фонд этого сезона $1000. Проходит при поддержке букмекерской конторы Tennis.com, которая первая в мире дает вам возможность поставить отличную разыгровку. Да, у меня нет слов просто. Антон Орлов тащит. Просто, молодец. Четко, изи. Изи раскатывает, делает камбэк. Учитесь, в принципе. Многим, да, стоит поучиться, потому что многие при счете 2-0 перестают играть. Джонни, я тебя хорошо понимаю. Многие сейчас обрадовались. Хотя, кто следил за коэффициентами на этот матч? Кто следил за коэффициентами на этот матч, заметил, что... Коэффициенты менялись очень сильно.
Да, коэффициенты меняются очень сильно. И изначально Абдусапи считался фаворитом. А прям перед матчем коэффициенты изменились настолько, что стал фаворитом у нас Антон Орлов. Ну и посмотрим, кто был прав все-таки. У нас идет 55-я минута. Антон Орлов видно, что разыгрался. Но хотя у Абдусапи очень опасные атаки. Да, и нарушает он здесь правила, получит желтую карточку. Да, Модрич получает желтую. Я не болею на самом деле. Совсем. Совсем за Антона не болею. Да нет. На самом деле я за красивый футбол. И он меня очень радует на самом деле. Но еще хочу поделиться с такой мыслью, что... А наличие ставок — это вообще отличная тема. И смотреть матч, где у тебя стоит ставка, намного интереснее, конечно. Нет, я поставил на Абдусапи. Я очень печален. Да ладно, шучу. Нет, рассказываю, серьезно. А, вчера смотрел матч, ну все матчи, в принципе, смотрел. Серию Кекса против Вадима Инкина смотрел, наверное, было бы смотреть интереснее, чем многие матчи в реальном футболе. И при ставке 50 рублей на Кекса смотреть этот матч было еще интереснее. Так, это не умничай. На самом деле, не умничай. Ой, опасный момент какой был. 63-я минута. Абдусапи надо что-то придумывать и проводить опаснейшую атаку. Нужно одну. И реализовывать, в принципе. Да, пока Антон Орлов отыгрывает. Отлично. Да, чисто, все. Так, здесь чисто сыграл Пепе, и пенальти нету. Судья молчит. Вот. А, обсуждали тут тему патча, и вот если бы патча не было, то это был бы пенальти, по-любому. Пепе с желтой карточкой не боится играть отлично в защите, а здесь будет... Здесь будет штрафной. Да, и желтую карточку получает у нас игрок. Серхио Рамос получает ее. 4-3, 69-я минута идет. Антон Орлов ведет. Да, игра очень интересная, в принципе. Да, и здесь Серхио Рамос сейчас получит желтую... Нет, да, судья все-таки дает ее. Оба Серхио Рамоса получили желтые карточки. Так, прекращаем, а? Да, это одна из лучших игр в серии, конечно. Comeback is real. Кто не верит, тот должен смотреть потом эту игру. Так, кросс в атаке. Бейл смещается в центр, и это Пеппи. И тоже желтую карточку. Да, вот будет ли красный или нет в матче, вот это можно добавить, конечно. В ставке можно добавить это. Пеппи исправился. О, а это же... А вот это пенальти. И Антон Орлов получает возможность увеличить свое преимущество. Да, и он его реализует. 5-3. Ну да, Дим, ты прав. Нет, я об этом уже подумал. На красной карточке слишком легко будет сыграть договорняк. А, конечно, сделают. Линия на следующий...
На следующий тур уже готовится, в принципе. Уже может сегодня или завтра с утра появятся матчи, поэтому следите, заходите на сайт tennis.com, в раздел киберспорта. На Антона максимальный кэф был 2.3 вроде, изначально, или даже 2.5, что-то такое. Ну, я думаю, это решающий матч, кстати. Нет? Блин, я сейчас посмотрю запись, подождите. Сейчас посмотрю запись стрима, и там будет все понятно. Так, тут реклама опять. Везде реклама. Слушай, работник тенниса, я тебя точно забаню сейчас, и больше разбанить не буду. Болтаешь много очень. Ой, 6-3 разгром. Антон рвет и мечет просто. Как Абдусапи будет играть в следующий матч после такого камбэка? Ну, блин, я не представляю. Если все-таки будет следующий матч, потому что, блин, я не уверен, что... Вот 4-4 не было. Я вот не помню, что было 4-4 там. Ой, это могло быть 7-3. Это должно было быть 7-3, он просто поторопился. А, ну если он сам сказал, то... Ну ладно, смотрим, сейчас все узнаем уже. В принципе, да, 4 минуты судья отбавляет, тут сейчас свисток, ждем уже. Ну так он проиграл 2 матча так. Подряд. И там камбэка не было. Да, еще один решающий матч будет. Джамиль, да, вот возможно поэтому. Поэтому я и не видел этого гола. Говорят, будет... А, так, ладно. Смотрим дальше. Работник вот этот вот с зеленым значком из тенниса, который. Он тут работает в этом чате и должен развлекать людей. Всем привет, кто только присоединился. Это проект X-Tennis.com, 4-й сезон. Призовой фонд турнира у нас $1000. И это один из самых интересных матчей во всем турнире. Самая интересная, наверное, серия, которая была за все это время. Надеюсь, финал только будет интереснее. Играет у нас Абдусапи Legend за Манчестер Сити будет играть, а Антон Орлов, он же ГВ Ктоша, играет за Ювентус. Кому он рад, напиши что-нибудь в чате, а? Пожалуйста. Мне твой ник долго искать, я хочу тебя забанить как раз. Ой, молодец. Все, чувак. Блин, ни одного весельчака не осталось.
Так, что такое? Пропустили мы все из-за этих вот. Так, у меня ночной режим включился, кстати. Так, что такое? Антон Орлов, Абдусапи не соглашается. Так, ждем, ждем. Сейчас начнется все. Камунра теперь будет спамить сейчас опять. Да, Абдусапи уже звонит Антону. Да нет, вряд ли. Вряд ли Абдусапи не будет никогда машинить, я думаю. Хотя... Так, что-то мутное происходит. Муты и замуты. Посмотрим сейчас. Что-то делают. Игроки там странные. Так, для тех, кто сыграл матчи свои уже, большая просьба, внесите результаты в группе проекта. Да. Угу. Так, вносим результаты. Так, в одном чате забанили, сейчас забаним в другом. Этот матч, да, БО-20, скорее всего. Не, на этот матч БО... Блин, БО, ну, блин, много уже там. БО-9, наверное. Сыграли игроки сколько? Док Найк молодец, на самом деле. Что-то они там зависли теперь. Хватит, давайте, играйте уже, начинайте. Да все почти играют одной и той же тактикой. Почти против всех. Меняют уже в ходе игры. Редко кто. Так, игроки зависли перед последним матчем.
Так, что-то Абдусапи не заходит, странно. Ну и что? Вносим результаты, ребята. Не все результаты вижу. Только два матча. А, да, и всего три. Три. И вот этот еще у нас. Инактив Месмер тоже отличную серию выдали сегодня. 8 матчей получился. Ну, Роберт разобрался легко со своим соперником. Первый матч, конечно, попотел. Да и во втором, под конец только... Нет, все нормально. Абдусапи на месте. Да, Абдусапи пришел, все. Так, Ювентус, Манчестер Сити. За Ювентус у нас играет Антон Орлов. А за Манчестер Сити у нас играет Абдусапи Каюмов. Игрок из Узбекистана. Так, а на FIFA GC идет регистрация. А, новый проект Winter Pro Liga. Также зарегистрироваться в Winter Pro Liga можно на fifafostars.ru, fifainside.com. И будет несколько турниров в группах Федерации Киберфутбола России и в группе Проект X. От Проекта X будет тоже Pro Liga, всех зову. Рега на Winter Pro Лигу не закончилась. Она закончилась только на fifagc.ru, потому что там слишком активная регистрация была, и уже 32 игрока пришло. Поэтому регистрацию прикрыли. Есть еще регистрация на fifafostars.ru и fifainside.com. На инсайде идет, на FIFA for Stars тоже идет еще. Да, там места еще достаточно, на самом деле. Так что регистрируйтесь. На FIFA GC просто 32. Ладно, начинаем смотреть последний, наверное, решающий матч. Квадрадо рвется по флангу. Да, и Абдусапи фолит. А судья вроде бы не такой строгий попался. Харт на месте. В принципе, в этом матче очень многое будет зависеть от вратарей. Как они сыграют. Не понимаю. Абдусапи вроде как волнуется. Сбрасывал игрок Хартом так неуверенно. Да, счет серии 2-2, напоминаю вам. Харт и Буфон. Вот два главных защитника ворот в этом матче. Перехват от Асамоа. Да, и теряет мяч. Хотя нет, возвращает мяч себе Антон Орлов. Асамоа на фланге будет навешивать. Входит в штрафную. И это будет угловой. Да, ошибается Манчестер Сити. Будет прострел. И удар. И это 1-0. Ювентус тащит. Да, если Антон Орлов выиграет, это, конечно, будет... Опс.
Нет, это не гол. Я думал, это гол будет уже. Агуэра мимо ворот бьет. Тут даже не Буффон спас, он просто мимо ударил. Джонни, не надо так радоваться. Ты что? Успокойся. Нервные клетки не восстанавливаются. Тебе завтра играть еще. Так, Харт будет выносить. Да, не так далеко выносит, но мяч достается. Яя Туре. Ошибается у нас Абдусапи. Дибала с мячом. Да, и здесь вот Харт спасает, конечно. Дибала с мячом. Отлично разыгрывает. Сандра входит в штрафную, но нет. Здесь на месте защита Манчестер Сити и Агуэра. Агуэра рвется в атаку, но теряет мяч. Келлини. Сандра. Перевод на фланг, неточный пас и мяч у Манчестер Сити. Манчестер Сити надо по-быстрому отыграть этот гол, сравнять счет. Иначе он будет очень сильно давить на... Да, а вот здесь именно Буффон спасает уже. Да, о чем я вам и говорил. Буффон и Харт решат исход этого матча. Кто из них будет тащить, тот и не проиграет. Да, два момента уже. Да, опасный момент, может быть, сейчас Асамоа рвется в атаку, неточный пас, и может быть контратака от Манчестер Сити. Яя Туре пас на Сильву. Сильва с мячом. Да, и здесь ошибка. Хотя мяч остается у Манчестер Сити, Яя Туре тащит мяч. Перехватывает его. Так, не успел сказать, у кого мяч, и его опять получают игроки Манчестер Сити и теряют. Дибала. Квадрада. Асамоа. Маркизио. Асамоа один из важнейших игроков у Ювентуса. Вся сила в испанских комментаторах, видимо. Ну, 8 это еще не самое страшное. Вот 10 и больше это... Это, конечно, сильно. Да, я вам про что и говорил. Буффон. Буффон на месте. Правда, удар был прямо в него. 35-я минута. Разыгрывает мяч у нас Манчестер Сити. Абдусапи будет вешать. Входит в штрафную. Да, чисто отбирает мяч игроки Ювентуса. Но не смогли вынести... Да, и опять чистая игра в защите. Квадрада. Забрасывает на Асамоа. Асамоа, отличный пас. Хернанс. Дибала. Врывается в штрафную. Это надо реализовывать. Конечно, это ошибка от Антона. Это надо было сейчас забивать. И надо контратаковать. И наказывать, конечно, за... Да, здесь Буффон на месте. Буффонище просто. Да, и штанга спасает Антона. Антону пока везет очень сильно. Сорок третья минута. Заканчивается у нас первый тайм. Очень напряженный матч. Игроки волнуются. Это решающий матч в серии. И пока ведет Антон Орлов. 3 минуты добавляет судья. Должно было быть, да, 2-0 уже. Ювентус в атаке. Перехватывает с огна мяч.
Ну, гол, комментаторы не кричат. Так, чистый отбор. Погба сломал просто за игрока Манчестер Сити. И свисток. Нет, недооценивали, конечно, Абдусапи многие. И зря. Топ-игрок Узбекистана не может просто, в принципе, играть плохо. Вопрос, насколько хорошо он играет. Ну, у игрока, в принципе, опыт есть уже. Игр. Правда, из-за отсутствия практики с сильными игроками, а ее, в принципе, нет в Узбекистане, игроки варятся в своей каше. Если, например, игроки из России и Украины, и европейской части СНГ могут играть в онлайн-турнирах, то игроки Узбекистана, ну, редко это делают очень. Ну и плюс, еще раз повторю, у них интернет там не самый хороший. Вот только у некоторых он нормальный. 45-я минута. Начинается у нас второй тайм. И смотрим. Манчестер Сити хорошо начинает удары и сравнивает этот счет. 1-1. Да, молодец. Эрмарма 12. Поправляй. Да, Антону не повезло в этом моменте, и он пропустил. Ох, а вот теперь Харт спасает, конечно. Да, Харт спас. Да, и 2-1 Манчестер Сити тащит. Матч, конечно, жесткий. Вообще вся серия жесткая получается. Смотрим дальше, что получится, чем все это закончится. Играть еще достаточно много времени. И может быть все что угодно. Да, смотрите, как опасно. Да, только удара не хватило. Да, это 3-1. Ох, да. Да, экспресс летит. Просто вылетает в трубу. Юра не ставил. Ой, 2-3. Я вам говорю, наличие ставок на матче. Нет, Джонни не ставил, ты чё? Так, играть ещё достаточно много. И может случиться все, что угодно.
Нет, Арухита, здесь нет дога, точно знаю. Мы договориться о таком вообще невозможно, мне кажется. А Вадим, ты тоже не умеешь держать счет. Я вчера это тоже посмотрел. Да, Рухита тролль еще тот. Так, продолжаем смотреть. У нас идет 62-я минута. В атаке у нас Абдусапи перехватывает Ювентус. Мяч остается у Манчестер Сити. Да, здесь чистый отбор. Ювентус в атаке. Будет переводить мяч. Да, перевод. А само. Да, здесь ошибка. Очередная ошибка и... Да, здесь уже перехватывает мяч игроки Манчестер Сити. Шестьдесят седьмая минута, в принципе. Опасные моменты есть у обоих команд. У обеих. Извиняюсь. Ну, смотрим. Еще надо отыгрываться, конечно, Ювентусу. Очень срочно. Да, смотрите, что происходит. И здесь отличный перехват от Манчестер Сити. И будет контратака. Отлично разыгрывает у нас Ювентус. И это, да, это штрафной будет. Будет его разыгрывать Манчестер Сити. 73-я минута идет. Да, здесь надо было выигрывать, конечно, игру головой. И будет контратака от Ювентуса. Достаточно большое количество игроков в атаке. Дибала. Да, и теряет мяч. Но быстро уйти в атаку не получается, конечно, у Манчестер Сити. Ошибка ненужная совсем. Агуэро с мячом. Навас входит в штрафную. Смещается. Отличный отбор. 79-я минута, будет контратака. Манчестер Сити пытается уже удержать, наверное, мяч. Потому что смысла нет сейчас торопиться. Ой, отличный перехват и... Да, это будет угловой. Да, это Харт. Харт спасает ворота в очередной раз. Восемьдесят седьмая минута. Ошибка. Остается еще время. В принципе, одна-две атаки. Можно отлично разыграть их. Нет, но это удар выше ворот. Да. Да, здесь сейчас будет свисток, скорее всего.
Хотя судья молчит. Нет, свисток. Абдусапив проходит дальше. Да. Абдусапи Каюмов, он же Абдусапи Легенд, выигрывает в серии со счетом 3-2. Поздравляем, ребят. Отличная серия была, очень сложная. Да не, все красиво получилось, как надо. Да, Юра в деле, блин. Нет. Так, посмотрим в итоге, как закончились у нас сегодня игры. Инактив выиграл Месмера со счетом 3-2 в серии. Сыграли они 8 матчей. Роби Фахридинов у нас выиграл в 3 матчах со счетом 3-0 в серии. А Абдусапи Легенд выиграл Гактоша со счетом 3-2 в серии. И сыграли они около 8 матчей тоже. Док Найк, и тебе удачи. Завтра будет очередной день. Все подписываемся, ставим лайки, смотрим. Ждем с завтрашнего дня. Будут очень интересные матчи. Делайте ставки на сайте tennis.com в разделе «Киберспорт». Играйте в FIFA, играйте в футбол. Всем счастливо, всем пока. На этом трансляцию нашу закончим. Антон Орлов, конечно, подвел. Ладно. Хотя нет, подождите. Давай. У вас слишком бурное обсуждение, чтобы прекращать трансляцию. Я ставил на Антона Орлова, чтобы да. И ставка моя не сыграла, конечно. Ну и там пресс был очень интересный. В принципе. Вот у меня. Мой пресс был вот такой. Хороший облом, я бы сказал. Антон подвел, а? Чуть-чуть. Ну почти, ну кто знал-то?
Это на самом деле хорошо, что не получается такого. Задавайте вопрос. Надо выигрывать, а не грабить. А как ты результаты ставил, Джонни? Можно результату сразу угадывать? Ну нет, это у тебя, конечно, пресс не такой интересный. У тебя какие-то уж... На 1.05 вообще смысла нет ставить. Тем более на себя в своем же матче. Отборы на Таиланд когда? 17 января в Таиланде будут. А, в городе Паттайя. В городе Паттайя 17 января пройдет первый турнир при поддержке Федерации киберфутбола России. Так что если будете пролетом в Паттайе, то присоединяйтесь. Так, ладно, ребята. Все, прекращаем трансляцию. Смысла нету дальше это все мусолить. Всем пока, до завтра. Смотрите, играйте в футбол. Подписывайтесь на проект xtensi.com. Делайте ставки, завтра будет интересный день. Всем